Леночка, да, просто... писать, как уже говорит предыдущие о раз на предыдущих юбилеях, становится тяжелее и тяжелее. Так что прости, но от души. кого В части громкоса, что зовется ребербелером юбилярша наша Леночка живет. Каждый день исправно ходит на работу, Исцеляет в массе бруклинский народ. Одним пропишет мазем, другим пропишет грязь, И леночка и души, и тела. Так живет, трудясь с утра и до полночи, Успевая дочь Мишелку просветать. К тете Доре проявить тепло, заботу, Сашу Борина любовью окружать. А марики с Аркашей Встречаться Лена наша. пургу, в бесстрашно Их едет встречать. друзья, и близким людям, Коль час приходит трудный, Плевуся и за Готова помогать. Очень часто и очень близким людям Скажем прямо, незнакомым и чужим. Лена предана и верно помогает, Не заботясь о себе совсем забыть. Старушку неуклюшку, что в пруд свалилась в стужу, Средь ночи Лена с Сашей там подружку Не в службу, просто в дружбу Закрыв свой офис Лена Отвозит в GFK. Жизнь у Леночки полна Полна как чаша Интересно нам за Леной Наблюдать И в какую попадет она Историю Никому и ни почем не угадать, как брошенный окурок, каким-то полдурком а как раскрытые окошко машины влетел, на жопу полседения, и столько тревог мне доставил Саша и график он создал. Только верно, любимая подруга, мы сегодня отмечаем пятьдесят. Целых двадцать лет знакомы мы друг с другом, столько хочется тебе мне пожелать. Чтоб жизнь такой же чашей, Чтоб счастье вместе с Сашей, Немного реже падать и нос разбивать. Судьба, чтобы вас хранила, Не иссякали в силы. За я прошу сейчас Бокалы всех поднять.